Нам очень нравится к ней домой приезжать, потому что дома она мама. Дома вообще никогда ничего строгого не будет. Тебе открыли дверь, и ты просто вся обласканная, тебе сверху еще там с собой надавали еды, не знаю, чего угодно вообще. Вот что можно там просто даже боишься иногда сказать, вот там у вас это красиво, но тебе это с собой отдаст сразу. Вот. Там и с одежды уехал пакетом, и вообще, ну, очень здорово дома. Домашний инсан вообще другой человек. Я имею в виду, что нет вот этой ауры серьезности, а вот такой прям своя мама.